Ну вот, в принципе, сложил краду. Крада выглядит вот так. Вот такой вот костер шалашиком. А сверху на него, вот сюда, укладывается сама треба. Произносится обращение к Велесу. Велесе отче прими требу сию. И поджигается крада. Пока она горит, находитесь рядом, можете обращаться к Велесу с какими-либо просьбами, восхвалениями, славлениями. Если треба сгорит хорошо и полностью все прогорит, быстро, костер не будет тухнуть, значит треба принята. Если костер будет тухнуть постоянно, треба не будет загораться, еще что-то происходить, ветер начнет сильный дуть, то треба не принимается Велесом, и пока лучше повременить с этим. О том, что такое треба, я объясню в следующем видео. А пока буду приносить требу. Всем еще раз доброго здоровья, удачи и успехов во всем.